Спасибо, что подвезли. Может, поговорим? Не сейчас, мне нужно вымыться. Да, вымыться, госпожа. Омовение – старая римская традиция. Но не так, как это делаешь ты. Если бы боги хотели устраивать подобный театр в воде, они бы... Мама, прошу вас. Одна мечта меня томит. Во снах я о любимом грежу. Любовь его мне душу бередит. Как Аполлон красив, как нежен. В его объятиях таю я. В душе огонь страстей пылает. Ах, если б только он нашел меня. Но вот видение снова исчезает. And once our lips have met, he'll set me on fire. How does he look? Just like Apollo. I'd glow with pride inside if I were his bride. Locked in his arms, I'd stay forever. If my dream should ever come true, I have a dream, and my dream is you. Men who can baby us, who take us and make us feel weak. But that's not the case with dear Fabius. He's so much more Roman than Greek. I might need a dory. He'd never wake to my charms. I can picture him peacefully snoring. He'd be in Morpheus's arms. So we are oceans apart, and for my dream I must wait. I want affairs of the heart. Who cares for affairs of state? I have a dream.
dream, and my dream is you. Ах, Фабио. Ах, Фабий. Находится на другой стороне. Как мы попадем туда? Переплывем. Что? Вы не умеете плавать? Подумать только, человек, перешедший Альпы и поставивший на колени римскую армию, не умеет плавать. Смешно, ей-богу. Я пытался. Но иду ко дну. Это же очень просто. Я помогу вам переплыть. Пошли. Вы что, боитесь? В мире нет того, чего бы вы боялись. Знаю, пошли. Что ты делаешь? Готовлюсь к плаванию. Давайте. А еще говорят, вы перешли через Альпы. Господин Ганнибал. Господин генерал. Генерал. Вот вы где. Где вы были? Что, нахлебались? Держитесь за меня. Можно уже вставать на ноги. Вот так. Я же сказал, я иду ко дну. Конечно. Вы идете ко дну, потому что на вас тяжелые доспехи. Воин никогда не снимает доспехи. Он всегда в полном облачении. Тогда ночью у вас, наверное, очень неспокойный сон. Ладно, пошли, снимите это. Что смешного? Вы напоминаете мне черепаху, вылезающую из своего панциря. К тому же, совсем неплохо сложенную черепаху. Ну, идите же, наконец. Заходите в воду, вперед. На этот раз я вам не дам утонуть. Ну, пошли. Просто не волнуйтесь. Вот, возьмите мою руку. А теперь просто ложитесь. Я буду рядом. Расслабьтесь, спокойно, спокойно. Расслабьтесь. Мы не переплывем, если вы будете нервничать вот так. Хорошо. Ну что, трудное? Все замечательно. Генерал, у вас очень подходящий для буксировки подбородок. Он такой выдающийся. Господин, ваша голова словно плавательный пузырь. Плывет сама по себе. Наверное, совсем пустая. Вам обязательно надо научиться плавать. Скажем, между какими-нибудь битвами. Вода ведь такая освежающая. Вода нужна лишь для питья и борьбы с огнем. Это смешно. Я научилась плавать, когда была вот такой маленькой. Извините, не досмотрела. Сделаешь так еще раз, тоже пойдешь ко дну. Поняла. Дальше плывем. Ну вот, тут уже можно встать. Ганнибал сказал брать живыми.
Я отгоню ее от берега. Прыгайте!